Здравствуйте, это Влад, Это Варпач. это Саша, а это я, Семен. Я Варпач. Мы сегодня будем сжигать, делать костер. Смотрите, прям на тропинке, где проходят люди. И вот дом. И вот еще один дом. Вот такой у нас пока что получился костерчик. Палка над горелки, а потом туда. Вот, берем травы еще. Бери свои нахуй. И нас сейчас будут Хомут ругать. ебаный. По-любому. Смотрите, вон бабочки. Ну, их не видно, конечно же. Ну вот, смотрите. У тебя камера, блядь, всеми от бога нахуй. Ты выложишь Вот, это в ютубе? Да. О, смотрите, какой пошел костер. Четко. Ебать. Пацаны, тушим или что? Это супер костер. Магия. Главное, чтобы нас наши мамы не поругали. Ага. Какой костерчик пошел. О. А то такая пизда, если они увидят. А если пацаны нас поругают, можете поржать, конечно же. Но это круто будет. Смотрите, куклу сжигаем, пацаны. Минус голова. Да, пиздец. Сейчас будет минус голова. Ладно, вторая часть будет попозже. Ну, может, она и завтра будет. Ну, мы не знаем. Вторая часть ждите. Но это еще не конец видео, но вторая часть ждите.